Ранним зимним утром автобус 47 медленно двигался в сторону Москвы по дороге, проходящей вдоль старого городского моста. Пассажиры дремали после ночной смены. Кто-то слушал музыку, кто-то листал ленты новостей. Водитель, дядя Геннадий, много лет работал на этом маршруте и знал каждую выбоину. Все шло как обычно, пока не произошло то, что невозможно было предугадать. Из-за поворота внезапно выбежали два бродячих пса. Они яростно лаяли, метались перед автобусом, словно пытаясь любой ценой остановить его. Геннадий ударил по тормозам, уверенный, что псы просто играют или ищут еду. Но те, наоборот, усилили крик, царапая лапами асфальт и вновь бросаясь перед капотом. Пассажиры начали возмущаться. «Да поезжайте вы уже!» кричали с задних сидений. Но в глазах собак было нечто такое, что заставило водителя задуматься. Где-то был страх, отчаяние и одновременно упорство. Геннадий медленно открыл двери, вышел на холодный воздух и прислушался. Вдруг снизу, со стороны моста, раздался странный металлический треск. Псы тут же побежали вперед и снова залаяли. Теперь сильнее, буквально умоляя людей не двигаться дальше. Водитель сделал несколько шагов к мосту, и зама, огромная трещина, проходила вдоль всей несущей конструкции. Металл прогибался все сильнее, а под тяжестью автобуса мост мог рухнуть в любую секунду. Он сразу же приказал пассажирам выйти из автобуса и отойти подальше. Люди, еще минуту назад недовольные и злые, теперь стояли в тишине, глядя, как мост буквально на глазах обрушивается в реку. Еще мгновение, и весь автобус мог оказаться в ледяной воде. Псы тихо сидели рядом, словно зная, что их миссия выполнена. Один пассажир дрожащим голосом прошептал: «Они нас спасли». С тех пор жители района приходили кормить этих двух героев. Их назвали мостик Элайка в честь того утра, когда обычные бездомные собаки стали настоящими спасителями десятков жизней.